Дворики города Гродно такие неповторимые и атмосферные, и с каждым годом появляется все больше мест, где можно отдохнуть, куда завернуть и где посмотреть что-то интересное, что-то не похожее на наши современные жилые дворы, и заглянув на минуту, оказываешься в каком-то незнакомом мире, ярком, необычном и очень притягательном. И тем удивительнее тот факт, что кто-то тут живет и даже, возможно, не замечает эту красоту за повседневными делами. У меня на канале уже было видео о гродненских двориках, ссылку на него я оставлю в конце этого ролика. Поэтому дворики, которые я сняла в этом видео, новые, не вошедшие в те старые фильмы, и от этого все еще более интересно. Дворик, в который мне всегда хотелось зайти, находится по адресу улица Виленская. Вход в него со стороны улицы Большая Троицкая. Старый кирпичный дом – это обратная сторона дома номер 6 по Виленской. Вроде бы все в самом центре, но без определенной цели вроде и нет надобности заходить. А дворик, тем не менее, очень интересный, старый и со своей историей. Только жаль, что такой ужасный асфальт внутри. Совсем не делает его туристическим. А представьте, как бы смотрелась здесь брусчатка. Не обязательно квадратная, хотя бы из камня-кругляка, но смотрелась бы, согласитесь, совсем по-другому. Год постройки дома по адресу Виленская, 6, 1890. И принадлежал он по архивным записям семье Песняк. Двухэтажный дом из желтого кирпича является ярким примером так называемого кирпичного стиля. А вот дом, стоящий рядом, хоть и примыкает к Виленской 6, но имеет адрес Большая Троицкая, 2 и интересен тем, что построен в 1888. И это была Талмуд Тора. Это еврейское религиозное учебное заведение для мальчиков из малообеспеченных семей. Дворик не маленький, но если посмотреть на него с крыши высоты ЦУМа, с обзорной площадки, то совсем крошечный, но очень интересный. А дальше мы с вами идем на пешеходную улицу Советскую. Я оставлю свой велосипед у стойки для парковки двухколесных около торгово-промышленной палаты. Тут, кстати, тоже со временем будет очень интересный дворик. Просто сейчас он еще достраивается. И отсюда пойду пешком к интересующему меня дворику. Я часто езжу на съемки на велосипеде, так получается достаточно быстро передвигаться и быть мобильным. А на машине попробуй еще припаркуйся, а потом от стоянки до точки съемок пока доберись, так что так можно и целый день проходить. Так вот, следующий дворик, который нас интересует, находится между домами 19 и 21. Тихий и уютный. И как-то я уже снимала его в своих видео и даже забиралась на чердак. Было это около 2 лет назад. Ну что ж, тем интереснее побывать здесь снова. Дом номер 19 построен в 1848 году. Здесь в разный период времени располагалось и дворянское депутатское собрание, и в 1895 проживал и практиковал зубной врач по фамилии Фин, и в 1903 был даже аптечный магазин Розенберга. Чего-то только не было. Можно устать перечислять все то, что здесь было. В этом дворике есть стена, на которой остались кольца для привязи лошадей. Дело в том, что вот этот рядом стоящий зеленый дом с зеленым фасадом построен был в 1880 году, и по состоянию на 1907 год владельцем дома был гродненский купец Яков Черток. И в начале XIX века в доме была гостиница, сдавали комнаты, а к кольцам привязывали лошадей, и, собственно, все это до сих пор сохранили. Балкон на фасаде рядом стоящего дома проходной, по нему в том числе жители попадали в свои квартиры. И подъезд этого дома тоже имеет еще одну особенность. Через него можно выйти на улицу Колючинскую, он также проходной. И вот таким чудным образом демонстранты в советское время сбегали с демонстраций. Молодежь не помнит, а возможно и не знает уже таких фактов, но в Советском Союзе, если что, это страна, в которой я родилась, проводились демонстрации, приуроченные к Дню труда, например. И колонны демонстрантов шли по улице Советской с воздушными шариками, плакатами, транспарантами. И идти на демонстрацию было строго обязательно. Собирались трудовыми коллективами, отмечали явку в самом начале до формирования колонны демонстрантов, а вот дойти до конца удавалось не всем, в том числе за счет вот таких проходных подъездов и двориков.
Следующий необычный дворик находится рядышком в соседнем дворе. Это Советская, 17Б. Дворик также глухой, непроходной, и к нему надо заходить со стороны улицы Советской. Здесь, видите, по обеим сторонам некогда каретного проезда сделан архитектурный зондаж. Это специальный прием, когда оставляют часть стены не оштукатуренной, чтобы показать материал, из которого построен дом. И на фасаде дома 17Б в Гродно сохранились следы пожара 1885 года, между прочим. А сам дом построен в 1820 году. А вот рядом стоящий дом, 17, был построен раньше всех в этом дворике, в 1811, представляете? И в нем располагался отель. Сегодня здесь многоквартирный дом жилой с весьма запутанной системой проходов. Но не будем беспокоить жителей, хотя я бы с удовольствием заглянула, любопытно же. Вот только коты на крыше с любопытством смотрят на мои перемещения по двору. А вот дом 17А самый молодой здесь его год постройки 1895. И залезу на крышу, посмотрю, как это все выглядит сверху. Вот на эту высокую лестницу. Она довольно крутая, но виды, которые открываются, конечно, захватывающие, великолепные. Можно посмотреть на дворик, также заглянуть в соседний двор. Это там, где остались кольца на привязи лошадей. Кстати, это обратная сторона дома 17Б с этими кольцами. Вот рядом стоящий дворик. Мы только что там были. Ну и, конечно же, вид на город прекрасен. Все-таки не зря говорят туристы, что наш город чем-то двориками похож на Питер. Те же колодцы, только у нас маленькие, 2-3-этажные дома и маленькие такие колодцы. В Питере, конечно, повыше. Видите, можно наблюдать за соседними домами и видеть, как выложена стена. Где-то оштукатурено, где-то осталась старая кладка. В общем, за всем этим можно с интересом наблюдать. В общем, дворик заслуживает вашего внимания и посещения. Очень рекомендую. К тому же здесь тихо, несмотря на то, что рядом проходит шумная улица Советская. Еще один интересный дворик, который стал доступен и перестроен был совсем недавно, в этом 2025 году. Это двор с адресом Советская, 12. Там расположился бар под названием «Квартирник». И в самом центре города мы получили тихий и уютный двор с великолепными видами. Дворик расположен на возвышенности, и из него открываются виды на Большую Троицкую, видите, туда дальше на улицу Найдуса. Дом 12 был построен в 1900 году, и первоначально дом принадлежал гродненскому печатнику и издателю Давиду Мейлаховичу. И пожар 1885 года почти уничтожил дом Мейлаховича, и он был вынужден продать его в 1890-е годы купцам по фамилии Франк, которые очень быстро построили здесь люксовый дом со всеми удобствами и знаменитым магазином Журавского на первом этаже. Так что кому-то пожар – это разорение и банкротство, а кому-то новая возможность. Все как всегда. Часто можно увидеть в соцсетях фото из этого бара и дворика. Напишите под видео комментарий, понравилось ли вам здесь и чем необычным запомнился этот дворик и бар. Следующий дворик расположен недалеко отсюда, на улице Урицкого. Это дворик отеля «У Груши». Я показывала его как-то также в своих видео, но историю дворика не рассказывала, а она тоже интересная. Дом под номером 26 на улице Урицкого – один из самых старых построек на этой улице. Он был построен еще в 1863 году и изначально был дом Ковальской. Дело в том, что раньше не было нумерации домов, были названия улиц и фамилии владельца дома, либо именовали по профессии хозяина, например, дом кузнеца или дом пекаря. Нашла информацию в интернете, что, допустим, в соседней России, в Москве, появилась нумерация домов только в 1880-х годах. А до того времени письма отправляли на адрес владельца дома или названию заведения. Вот такой адрес, например, в письмах к невесте указывал Александр Сергеевич Пушкин и ее высокоблагородию милостивой государыне Наталье Николаевне Гончаровой в Москве, на Никитской, в доме Гончарова.
Или еще интересный факт, что нумерацию домов с одной стороны улицу четную, а с другой нечетную придумали во Франции в 1787 году. Именно при Наполеоне Бонапарте она была внедрена в Париже, а до этого, как хотели, так и номера ставили. Почему называется место у груши? Дело в том, что в начале 20 века в доме находилась пивная лавка, владелец которой носил фамилию Груша, а на втором этаже сдавались в наем комнаты. Именно поэтому новые владельцы назвали свой отель и кафе «У груши», так сказать, дань уважения истории. И именно поэтому слово «у груши», «груши» пишется на вывеске с заглавной буквой, потому что это фамилия. Вот так вот. А в 1920-е годы дом был перестроен, и в нем работала больница в рамках американской гуманитарной помощи. Гродненцы поколения постарше помнят, что здесь размещался мексиканский бар «Лос Амигос» и атмосферный дворик с ковром на стене. На веревке между домами было развешено белье, и это была своеобразная инсталляция гродненского вайба. Белье сняли, а вот ковер непотопляемый и несгораемый, он вечный. Вот так говорит моя мама, что ковер вещь, а я еще не верила. И, наконец, мой любимый дворик, он расположен на улице Карла Маркса. Это дворик католической епархии. Почему любимый? Ну, наверное, потому что он самый необычный. Цветы создают буйство красок, и такой ландшафтный дизайн продуман до мелочей. Нет ничего лишнего, и к тому же у этого дворика тоже интересная история. Это часть комплекса бывшего иезуитского коллегиума, возведенного в XVII веке. В 1820 году по указу русского императора Александра I иезуитский коллегиум был упразднен, а на его месте создана пересыльная тюрьма. Что было на месте дворика до начала 20 года, доподлинно неизвестно. В 1920-м здесь работал кинотеатр, который носил разные названия в разный период времени. И «Световид», и «Зосенька», «Люкс», «Гелиус». И, как писали гродненские газеты того времени, в начале 1932 года в кинотеатре была установлена новейшая аппаратура фирмы «Philips». В 1939-м кинотеатр переименовали в КИМ, Коммунистический интернационал молодежи. Здесь также был и клуб строителей, и клуб железнодорожников, а в 1991 году был даже разработан проект реставрации комплекса под торгово-гостиничный комплекс. Но после затянувшейся реставрации все сооружения передали католической епархии. Во дворик можно свободно войти и посмотреть на эту красоту, послушать, как журчит вода в фонтане и немного отдохнуть от городской суеты, ведь время здесь как будто остановилось. А если человек заглянул сюда, значит ему интересно, не правда ли? Это прекрасно, поэтому, конечно, препятствий для прохождения и для того, чтобы посмотреть, вам никто чинить не будет. Вот такое видео у меня получилось. Мне хотелось показать гродненские дворики, рассказать немного историй и интересных фактов. Если вам понравилось, ставьте лайк этому видео, подписывайтесь на канал, пишите ваши комментарии. YouTube продвигает только те видео, на которые есть реакция. Даже если не понравилось, можете поставить дизлайк. В любом случае YouTube будет продвигать это видео, чтобы как можно больше людей его увидело и познакомилось с нашим замечательным городом Гродно. У меня есть телеграм-канал, где я публикую ежедневно факты о городе. Подписывайтесь и, как всегда, всех обнимаю. Всем пока!